Эта история произошла с моим другом. В последнее время он стал очень странным, каким-то замкнутым, все время чего-то боялся, практически не выходил из дома. На все мои вопросы он отвечал, что лучше мне ничего не знать. Это в целях моей же безопасности. Один раз мы выпивали у него дома, и мне все-таки удалось разболтать его. Это началось в прошлом месяце. Юра, мой друг, проснулся от того, что в подъезде кто-то поднимался. Самое странное, что шум никого из его семьи не разбудил. Человек шел нарочито медленно, громко постукивая чем-то о железные прутья перил. После каждого третьего удара человек на секунду останавливался и продолжал свое восхождение. На лестничной площадке моего друга звуки стихли. Юра тихонечко подошел к входной двери и посмотрел в глазок. К нему спиной стоял человек в ветхом пыльном пальто с длинной тростью в руках. Какое-то мгновение он обдумывал, куда пойти дальше, как вдруг резко обернулся. Юра вскрикнул. На него смотрело наполовину обглоданное мертвое лицо. Вместо левой скулы виднелась челюсть с рядом мелких зубов. Поэтому создавалось впечатление, что ночной гость улыбается. Вместо глаз были огромные, с синевой, словно у незрячего, белки. Мертвец поднял бледную, лишенную безымянного пальца руку, в которой держал трость, и неторопливо постучал в дверь. Юра бросился от двери в свою комнату. Следующий час он провел, прислушиваясь к звукам, но все было тихо. Так он и уснул, сидящий между диваном и шкафом. Юра даже подумал, не привиделось ли это ему, но в следующую ночь все повторилось заново. Мертвец медленно поднялся и остановился у двери. На этот раз он был более настойчив и ушел, лишь постояв минут 10 под дверью. Так он стал приходить каждую ночь. И с каждым разом все больше задерживался у квартиры моего друга. К тому моменту, когда он мне рассказал, Юра был уже на грани нервного срыва. Периодически он впадал в нечто вроде беспамятства и бормотал всякую чушь. Единственное, что я смог разобрать: «Жнец придет за нами». Через 2 дня его не стало. Тело Юры нашли утром соседи, собираясь на работу. Он лежал перед своей открытой дверью в домашней одежде. Видимо, пытался выйти из квартиры. Никаких насильственных следов. Нарушение ритма сердца. Это у здорового Юры. Самое страшное – другое. Я не знаю, сколько у меня самого времени, потому что я слышу, как сейчас в подъезде кто-то медленно поднимается, после каждого третьего удара делая остановку. И только в ночи тихо раздается